вот так вот тебе уже делаю, вот так вот. Ты А ты себе, все равно еще больше рот открываешь. тебе себе Я спать тебе не и давала. так, и сяк. Ты так лежишь, опять рот открывается. Тебя перевернешь, вроде все, заснешь. Обратно, блин, возвращаешься. Ты когда перестанешь храпеть? Я тебе вон там палатку реально скоро. На улице будешь спать.